Может быть, вас смущает ваша привычка нервно покашливать или прочищать горло в те моменты, когда на то нет никаких реальных причин? Может быть, вы обнаружили, что вы не можете сдержать этот кашель одним лишь усилием воли? В первую очередь, очень важно пройти медицинское обследование, направленное на выявление каких-то физических причин или медицинских состояний, которые могут спровоцировать появление подобных симптомов. И уже потом вам стоит обратиться к психологическим методикам. Так называемые нервные привычки в большинстве случаев развиваются незаметно для нас самих. Наше тело и сознание как будто автономно генерируют внешнюю реакцию на определенные ситуации. Как правило, мы не замечаем первое проявление подобной модели или второй случай ее проявления, или даже 10-й раз. Но рано или поздно мы понимаем, что эта модель поведения стала фиксированной, зачастую нам говорит об этом кто-то другой. Почему нам не стоит искать причины развития нервного кашля? Многие люди начинают беспокоиться и тревожиться, осознав, что в их сознании закрепилась нежелательная автоматическая реакция в виде нервного кашля. И это произошло само по себе, без желания самого человека. Они начинают искать глубинные психологические объяснения происходящего и считают, что как только они найдут корень этой проблемы, они смогут выплавить ее и разобраться со всеми этим раз и навсегда. Однако такой подход вряд ли сработает. Даже если вы точно знаете, какой была изначальная причина появления подобной реакции. Это знание не поможет вам остановить ее проявление. Так происходит потому, что подобные неосознанные модели поведения генерируются подсознательной частью личности человека. Мыслящее сознание может кричать все, что ему вздумается. Оно может хоть 100 раз повторить «приказ, прекрати немедленно». И все же ваше подсознание будет упорно продолжать реализацию этих моделей. Если, конечно, вы не добились определенных изменений на подсознательном уровне, на котором изначально закрепилась эта модель. Но как вы можете сделать это? Гипноз поможет вам разобраться с подсознательными реакциями. Лучший способ получения доступа к подсознательным моделям и их последующей модификации – это погружение в то состояние, в котором они появились и закрепились. И это состояние называется гипнотическим трансом. Возможно, вы не понимали, что в тот момент вы находились под гипнозом, и именно поэтому выдали эту автоматическую реакцию. Но на самом деле такое описание очень точно иллюстрирует то, что происходит на самом деле. Какой-то аспект изначальной ситуации, это могло быть что угодно. На самом деле это не важно. Послужил стимулом для создания автоматической эмоциональной привязки. Ваше сознание привязало эту ситуацию к данной реакции. И теперь, каждый раз, когда вам кажется, что вы находитесь в похожей ситуации, вы выдаете эту реакцию. Гипноз поможет вам разорвать эту привязку, устранить эту обусловленность. Гипноз – это самый лучший и самый быстрый способ изменения нервных привычек. Сеанс гипноза «Избавьтесь от нервного кашля» был разработан квалифицированными психологами специально для того, чтобы помочь вам комфортным для вас способом перепрограммировать нежелательные автоматические привычки и устранить их из своего сознания. Данный сеанс предполагает полную концентрацию, и он научит вас прерывать реализацию автоматических моделей до того, как они начнут проявляться. Вы сможете заменить эти старые привычки новыми, куда более комфортными способами справляться с теми ситуациями, которые в прошлом стимулировали проявление проблемных реакций. При регулярном прослушивании данного сеанса вы заметите, что вы чувствуете себя более расслабленной в повседневной жизни в общем и целом. Чувствуете, что теперь вы можете в большей степени контролировать происходящее. Замечайте все больше и больше моментов и ситуаций, в которых эта модель вообще не проявляется. Начинайте забывать о том, что у вас когда-то вообще была подобная проблема. Купите сеанс на сайте audio-hypnoz.rf, избавьтесь от нервного кашля и оставьте эту привычку в прошлом.